а вот там, ну, а? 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 Это что? Да, да. Да, Пойдем мы до диски по -либо.

Держите. Фото нажимаем. Еще раз. О, отлично. Во-первых, я хочу сказать, что в требовании людей, которые здесь, они очень легитимны. То есть в целом я небольшой сторонник каких-то перекрытий, блокад по жизни. Требования легитимные, вопрос легитимный. Очень легитимный. Игнорировать их не, не получится. И вопрос очень конкретный. Идет торговля через оккупационную линию. Народ Украины не, не, не владеет ни цифрами этой торговли, никто получает доход, ни информации про то, кто за этим стоит конкретно? Официально. Ахметов покупает уголь на своих же шахтах за 500, 600, 700, максимум 800 гривен. Потом он покупает у себя через линию, как только он пересекает эшелот, за 1800, 1700 Потом он перепродает остальные украинцы за 3, 4, 5 тысяч. Он перепродает своим тенцам, откуда он перепродает три дорого еще электроэнергию украинцам. Он получает сверхприбыли. Ахметов один из главных виновников разжигания этой войны. Это реально, этот олигарх, как и все олигархи, это враг Украины. И этот человек продолжает жить в льготах в Киеве, строить дворец под Киевом, получать сверхприбыли. И пока он получает прибыли война продолжается, есть чему продолжить эту войну. Поэтому вопрос легитимный. И почему? поэтому я хочу призвать правительство Украины, власти Украины вести диалог с вами, с этими людьми, и вести диалог с обществом на эту тему. Открыть всю информацию, делать все прозрачно. Объяснить, что происходит. Объяснить, почему Ахметов делает то, что делает, и почему ему разрешено это делать, и как Куда идут эти сверхприбыли, которые они получают? Это легитимные вопросы. И сколько бы они крутили, сколько бы они еще оживления общество, от этого никуда не уйти. Это легитимные вопросы украинского общества. Я пил что могу, могу сказать? Ахметов, Ахметов купил шахты на Волыне. Купил шахты в Московской области их закрыл. Оставил шахтер без работы. А Потому что в Альвосской области, области на нельзя вести манипуляции. Задам. Эти все разговоры, что если нет в угля, угля, Украине не будет света, не будет света, тепла, это, это ложь. Это ложь чистой воды. И это экономически очень легко доказать. Есть шахты других регионов в других преимуществах Украины, за ту же цену можно купить уголь в других местах. И если даже покупаете этот уголь, можно объяснить, сначала надо объяснить, почему такая сверхприбыль. И... Хто після... мені цікаво? А ми знаємо, ми після того було бійство, після того було ще декілька людей, як наслідок а, от, якраз до того самого рішення. І це є продовження. Я того та, да, я, я просто хочу сказати, що... Чому конечно... от так виходить, що... Друже, ми можемо Є, не обговорювати не. дуже багато проблем. Давай просто подумаємо, хоч... як їх вирішити. Ви там я воюєте? Я да, воюю. Да, да, що робити? Що робити? Що робити? Це і в 20 ми... кілометрах, коли ви там воювали, от по цій лінії проходили ешелон за ешелон. І поки хлопці врахун, це не зупинили, раз... далі би ну, заробляли то, на, то, на вашій да. крові. Це нонсенс. Перший раз Збройні сили України стояли в нашій території. Не тільки на солі, але й пішли вперед. Це перший раз. Щоб нас дійсно є Збройні сили України. Не як було в 2014 році добровочний батальйон. Зараз а не так, медзерні сили України. На є перший барєвої бригади, які відстоює. Вісною вісім днів для нас не тривали градами всі, всі просто. Не тільки 70-100. 20 150 даже пионы были, я так, все разумею. Я вот зараз еду, просто отпустил, на сутки жизнь, там, буквально, я знаю, почему, за шахту, за гостя, за ГОНОХ. я там воевал, там моя шахта, я даже шахта, шахта, Чому зараз так? Друже, михо, у нас до вас прохання велике питання, питаннями. Я розумію, що багато питань, що до вас взагалі не може односити, але у нас до вас прохання. Певна частка населення України і немала частка. Довіряє вам. Я прошу вас як солдат, як представник. Блокадників, щоб ви закликали е, тих людей, що довіряє вас, е, е, сповістили їм, що це дійсна вірна річ, правильна річ, і нехай вони приєднуються до нас, бо багато хто сумнівається, на жаль, але у нас немає часу. Дуже багато хлопців гине кожен день. А кожна зароблена копійка е, за рахунок цього уля повертається кулями і снарядами. До наших солдатів у груди, тому, будь ласка, ми вас дуже просимо всіх з повагою віднести до цього і запросити всіх підтримати нас, приєднатись до нас. І як більшість бійців 14 році пішли захищати країну суди, так і зараз нехай йдуть захищати тут на цих редутах України. Ну один раз факт. То, что пока неопределенность сохраняется, сохраняется стимул продолжения войны, к сожалению. И э, они создали тут большую беспорченную зону, через которую можно гнать товар, зарабатывать большие деньги, а там, где есть неопределенность, там есть большие деньги, а там, где есть большие деньги, есть стимул продолжать эту неопределенность. Это факт. И это от этого факта никто не убеждается. К сожалению, на войне зарабатывают очень много а это зарабатывает на крови. Это факт. И это легитимный вопрос. Поэтому я думаю, что это вопрос не только ваш, это вопрос всего украинского общества, которое хотело бы прекратить кровопролитие. Чтобы прекратить кровопролитие, правительство должно вести дело без обмана, открыто, прозорно и э, без всяких естественно, насилия, тетушек, всякой глупости, потому что эти вещи не, не работают в Украинском обществе. Надо уважать свое общество, надо своих воинов, своих ветеранов и откровенно честно с ними разговаривать. Мне так кажется. И когда у нас будет, тогда мы наведем порядок. Надо наводить порядок. Это то, что здесь происходит, это беспорядок, Это беспредел. И олигархи продолжают на этом нагревать. Свет. Это уже очень кровавая история, к сожалению. Ви людина відома і поважна в усьому світі. Ми вам всі дуже вдячні, що ви приїхали до нас, побули з нами тут, висказали своє, свою думку, бо це для нас дуже важливо. Я впевнений, що після цього нас підтримує ще більше людей в усьому світі, не тільки в Україні, бо дуже нас поливають брудом і намагаються обрехати, чесно кажучи. я езжу много по регионам, и люди задают один и тот же вопрос. Кому выгодно, чтобы люди погибали? И, конечно, это выгодно врагу нашему, но я думаю, что есть элементы, которые сотрудничают с врагом, к сожалению. Это так. В этом, я Гройсман сделал заяву про то, что сейчас на Украину ждут биологические отключения через блокаду. Скажите, пожалуйста, в курсе вы, насколько это опасно, и как бы вы могли прокомментировать Я думаю, что для того, чтобы не было этого, правительство должно вести диалог с этими людьми, должно вести диалог с своим обществом, опубликовать все цифры, опубликовать, сколько из этого имеет метров, на что идут эти... Вы же понимаете, что это утопия, чего не правда? Нет, ну что значит это? Это придется жить по-новому. Наконець, прийдеться жити з общем, що говорити на відкритому, відклоненно чесному мові, а не просто все время язиком ультимату. Прем'єр-міністр і міністр енергетики особисто відповідають, щоб в країні працювала економіка, була світла і працювали великі підприємства. Замість цього вони вже третій рік мають прекрасний бізнес. Людям продають електроенергію так, начебто вона вироблена з вугілля з Роттердаму, а купують його вон там. З тих територій, які окуповані ворогом, вони дають гроші ворогу на вбивство, таких як цей хлопець, і вони мають прекрасні прибутки в себе. Зараз у прем'єр-міністра проблеми разом з міністром енергетики вийшли люди замість служби безпеки України, яка мала це зупиняти, і сказала: ми не будемо дозволяти вам далі торгувати на крові. І прем'єр-міністр зараз, того, щоб алюкати людей, що він виключить світло, має сюди приїхати, сісти з керівниками великих підприємств, подивитися, скільки вугілля залишилося, запропонувати план, як це вугілля замістити з усього світу, включно з Волині, з Лівщини, з інших територій. І всі люди тут розумні. Насправді, на відміну від прем'єр-міністра, який невідомо, що робив у 2014-2015 році, вони врятували цю державу і зараз знову її рятують. И если они хотят взять в заручники суспільства, план такой, давайте всех заморозим, давайте всех залишим без светла, а потом свалим все на витаранье. Не дай бог. Скажем, что они бог, Не дай бог. суспільство не обдурят. Не дай бог. Не они дай не бог, того, никого. Не дай бог. Кто-то сейчас откручит его Это будет полностью на совести олигарха Ахметова его сверхприбыль. И, хочет... и, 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 людей, которые, с которыми будут делиться. Я вам хочу нагадати історію минулого року. Якщо ви пригадаєте, які саме війнові відключення були. І минулого року Україна була заручником, як Ахметова, який вимагав, щоб підняли ціну на вугілля, яке він поставляє, як антрацитних шахт, які фактично майже є його повністю монополії. Пройшов рік часу, і країна абсолютно нічого не зробила для того, щоб стати незалежною саме від Ахметова. І нічого не буде робити до тих пір, поки люди не зносять цю владу робити. Сьогодні люди показали, що компромісу далі не може бути. Крапка, а тепер далі відповідальність його. два, три не до побачения, тогда проходят те, кто здатный и выводят <coughs> я, я предлагаю, я предлагаю, например, к примеру, собрать представителей вот этих людей, uh, представителей общественных организаций, экономистов, целых представителей общественных показать им все цифры. И это первое. Второе. Убрать из процесса Ахметова. Убрать из процесса олигарха Ахметова и тогда наведется порядок. Пока есть Ахмедов, есть шантаж, есть кровь, есть война, есть сверхприбыли олигархов и проблемы для страны. Уберите из процесса Ахметова Мы тоже считаем, что его да. нужно убрать да. из жизни. У бизнеса да. Ахметова, да. Из жизни. <laughs> в бизнесе а да. Ахмедова находится больше 70% украинского Украине. только А, как сами забрать из бизнеса? Национализовать его компанию? Или открыть криминальные справы? Да. Если бизнесмен да. хочет заниматься бизнесом, хай занимается бизнесом. Мы первые за это. Але якщо він займається шантажем держави, якщо він займається фінансуванням тероризму, якщо через його так звані гуманітарні конвої постачається туди військова техніка, військове обладнання. Якщо його бізнес квітне на всіх окупованих територіях, починаючи з Криму і завершуючи тією частинкою Донбасу, то яке відношення це має до бізнесу? А може це просто людина, яка є іншим представником російського впливу, який номінально володіє всіми цими підприємствами і використовує статус бізнесмена для того, щоб шантажувати Україну, підкуповувати середнім посадовцям і робити те, чого вигідно Путіну? Мы два роки тому, після першого, до речі, блокування з Тарасом з Семеном, запропонували легітимний вихід. Приймаємо в Верховній Раді закон України про окуповані території. Ми знаємо, що ці території окуповані, припиняємо торгівлю, тому що ти не можеш торгувати з окупантом, який нападає на твоїх людей. Оцей хлопець, який трохи змучений з Авдіївки, він там провів 8 днів важких боїв. Він сюди приїхав, каже: я вас повністю підтримуємо. Ми, ми там помираємо. А тут прекрасно відбувається торгівля. Припиняємо торгівлю з окупантами, шукаємо рішення. Ніхто не говорить, що все ми завтра все обриваємо, там, перерізаємо дроти і ставимо колючу квіт. Ми кажемо, прем'єр-міністр, президент, голова служби безпеки, давайте разом шукати рішення. Але ми так говорили два роки. Они кивали головой, дивилися як на нас, как на придурков, бо кожен день давал им прибутки, які мы навіть не можем підрахувати. У меня, у, меня, у меня есть решение. Как только Ахметов сделает верное отручение, немедленно его арестовать. Немедленно поставить в камеру. Нет. И, и заставить из своего кармана заплатить за уголь ту цену, взять уголь где угодно из своего кармана продать его дом, дворец под Киевом продать его множество имущества по всему миру и заставить его вернуть деньги украинскому народу. Как только Ахмеда будет посажен, я вас уверен, Весь никогда в жизни у него не будет желания кого-то отключать и кого-то замораживать. О чем мы говорим? Мы сейчас говорим, что Ахмеда будет сидеть в теплоте на своем, на своем новом дворце под Киевом где он живет в безопасности, и он будет отключать пенсионеров, потому что ему не дает возможность получать свет прибыль отсюда. И это правительство защищает, и правительство обвиняет этих людей в этом. Правительство говорит, что эти люди виноваты в этом, то, что они задают вопросы. И Ахметов должен себе согреваться на даче и оттуда нажимать кнопку, чем которой он будет отключать пенсионеров. И Гройсма будет спикером Ахметова, врага Украины который и развязал вместе с Путиным эту войну, и будет нам рассказывать, почему Ахметов прав, когда он отключает пенсионеров, людей от тепла и электричества, и вы хотите, чтобы мы на это спокойно смотрели? Вы хотите, чтобы общество на это спокойно смотрело? Этого вот не будет. Как только Ахметов прикажет отключить хоть одного пенсионера в Украине, его надо немедленно оставать, посадить допросить, описать свое имущество и начать конфисковывать. Да, забирать, заставить его платить это имущество и покупать за счет своего кармана. Его личных денег платить на то, чтобы купить бесплатно, отапливать и, и, освещать всю Украину в течение следующих минимум 10 лет. И этим мы должны заняться. Не рассказывать населению, почему они должны продолжать ему работать, платить сверхприбыль. Не брать их в заложку, а просто принести заставить его принести обратно деньги. Вот наш рецепт, вот мой рецепт, Я ему, это делал? Можно два вопроса. Это работает безошибочно. И у нас есть нормальный Уступ... украинский прокурор генеральный уступки... без... майбутний, да. Как раз прокурор подоспел. А Уст... Уступки таким как Ахметов не работают. Ахметов не понимает язык уступа. Ахметов не понимает язык закона, язык жесткой государственной руки, язык объединенного народа. Как только с Ахметовым начинают вилять хвост, Высокие чиновники, которые у него получают, у него как мальчики на побегушках, потому что они кормятся с его руки, тогда у нас ничего не будет. Они его защищают, потому что они берут у него взять деньги. Мы у него денег не берем. Мы возьмем у него деньги, мы возьмем у Ахметова деньги от имени народного Украины. Мы займемся растаможкой Ахметова, мы обилетим Ахметову после того, как он сядет и вернет деньги народу Украины, который уникал. Вот вся история. Тут очень, как, к примеру, об этом надо думать. Я думаю, что он, ему, он молодой человек, и ему надо просто думать о своем будущем. И очень некрасиво, когда пример, вместо того, чтобы думать о своем народе, о своем будущем, начинает защищать под разным претекстом и оправдывать действия врага Украины, олигарха, который просто на крови людей построил уже свою карьеру. Это так. Поэтому давайте вести диалог с этими людьми не с Ахметом, с людьми, с людьми, не просто с бойцами, не просто с, с активистами, ладно, ладно всех нас, с людьми, с обществом. Это же вопросы общества, это не просто вопросы Соболева или даже наших героев, или там, которые погибали, продолжают погибать, или даже активистов, которые здесь. Это вопросы общества. Это вопрос задает украинское общество. Нам обещали, что Ахметов хочет отключить. Может Ахметова отключить сначала? Может Ахметова изолировать сначала, пока он на кнопку дождет руку для верных отключений. И может это, это гораздо более эффектный метод, чем как обычно на четвериках вилять с хвостом. Не стыдно за правительство Украины, которое стоит на четвериках перед грязным олигархом и вялит хвостом, чтобы ему угодить, потому что они кормятся с его руки. А скажите, они забыли, ними, что, что их поставили поставил народ Украины. Я, я, я понимаю, что они считают, что их это поставили. Конечно, их поставили олигархи, но формально они служат народу Украины. Когда я вижу, что правительство и смыкается перед олигархом, который зарабатывает всех прибыли за счет вот нищеты последних грошей украинского народа, и еще грозится их получить, это очень опасно. Поэтому я думаю, что надо вот это... Шахты. Можно вопрос, так. То есть насчет Ахметова, да, то есть весь народ Украины хотел бы, наверное, национализировать эти шахты и так далее. Все помнят и знают, как он их брал свою собственность. У меня вопрос, допустим, по национализации. Где-то когда-то смотрел в интернете информацию о том, что у Ахметова, допустим, фирмы. Вопрос, где зарегистрированы его фирмы? Потому что информация была, что якобы фирмы зарегистрированы не в Украине, а где-то в Европе, по-моему. И за скажем так, за собственность, э, за европейскую собственность, там будут работать свои адвокаты, которые, естественно, отсудят, и Украина ничего не может сделать. Это, вот знаете, что это пока, первый вопрос. Хорошо, пока что Ахметов сидит в Киеве? Пока он не соскочил на самолет и улетел из Украины, не надо говорить об Европе. Как только он попадет в Лукьяновский изолятор, уверяю, что он не будет ссылаться на европейских адвокатов, он будет звонить своим банкирам и доставать последние деньги, чтобы оттуда выйти. Мне так кажется. просто она... Ну, вот, ну, вот, вот, Это Влада Цион из рук. На это договор... тогда тогда будет... чья, валили, воля, внули, чья, должна внули, быть воля на... Тогда будет власть, <свят> да, он, ну, <свят> он, так... <свят> он договаривается <свят> с <этим. свят> властью. <договорится> <свят> нового прокурора. Так а кто мог сделать то, что вы говорите? То есть Влада не сделает? То есть понятно, что это не я, не друг, не, сосед и так далее. Знаете, я дал свой совет человеку, который это практиковал, теперешней власти Украины. Я думаю, что да, вы, вы правы, наверное. Скорее всего, они этого не сделают. Может быть, у них что-то проснется, и они это сделают. Если они это не сделают, придут другие, которые за них это сделают. И я думаю, что в любом случае это будет гораздо быстрее, чем им кажется. Не, не будет эта пластика для них долго играть. Я думаю, что мы все равно прорвем их блокаду. Блокаду сейчас, если кто-то ведет, то олигархи ведут блокаду народа Украины. Не вы блокируете народ Украины. Сейчас мы с, с Украиной находимся в олигархической блокаде в том числе в олигархической блокаде со стороны Ахметова. Вас обвиняют в блокаде. Я сам с этим не согласен. Украина сейчас находится в блокаде со стороны олигархов. И всем нам надо прорвать блокаду. Но это блокада Ахметова, других олигархов, коррупционеров. И мы эту блокаду вместе прорвем. Вот и вся история. Михой, еще один вопрос. Вот, допустим, по поводу нашей блокады. Была информация, что якобы могут вести военное положение и что-то вот с блокадой, то есть нашей блокады может таким образом здесь не быть уже. То Для есть того, это... чтобы вводить военное положение любой власти, сама власть должна жить, как на войне. Нельзя одновременно кричать, что у нас война вводить военное положение, а самого время от времени... Жизнь на яхте и модель. мобиле. Они, они это реально сделать могут? Нет, и, потому что? что тогда должна быть легитимность моральной власти. Если бы эта власть сама время от времени служила здесь на войне, если бы депутаты три месяца в году служили бы с оружием в руках на войне, если бы их дети все служили на войне, если бы они в кителях ходили в кабинетах и спалили до столе, как бывает в военное время, тогда они бы имели, может быть, моральное право объявлять военный статус. А это люди, которые не могут без комфорта и без миллиардов. Поэтому с их стороны вводить какое-нибудь военное положение было бы, не, во-первых, неправильно, незаконно, и, во-вторых, неэффектно, потому что это никто не будет выполнять. То есть для них это тоже Они -то, да? вести диалог с народом, они должны разговаривать с вами, они должны эти вопросы открыто обсуждать, а не просто говорить о том, что кто-то неконструктивен. Я думаю, что в открытом духе, в духе диалога, в духе взаимоприемлемых каких-то вещей, понимать всем, да, народу объяснять на человеческом языке, а не посылать каких-то ведущих, которые сами не понимают, что их послать. Просто как кушечное мясо. Вот, вот, Ребята, я просто, мы должны еще в другой точке двигаться, я вам благодарен за то, что вы нас выслушали. Я хотел вас выслушать. Мы а вы общались с ребятами на... Я, я мы ну, думали, вы не думали. На, до нас, до нас из всей Украины так. едут волонтеры и Висловлює свою підтримку як патріотам України, і ми, от від свого редута, таку маленьку частку, такий подаруночок як істинному патріоту України, хочемо вам подарувати. Слава Україні! Героям! слава!